Здравствуйте! Это простое и, я надеюсь, очень полезное видео, дающее более глубокое понимание устройства контакторов и пускателей и возможных причин их шумной работы. Проведем несколько наглядных экспериментов, чтобы показать и симптомы неисправности, и пути их решения. Сейчас мы будем рассматривать контакторы и пускатели с катушками, рассчитанными на переменный ток. Первая и наиболее частая из возможных причин так называемого гудения контакторов – это загрязнение прилегающих частей сердечника и якоря. Разберем контактор ИЕК, с которым мы проводили эксперименты в одном из прошлых видео. Напомню, что мы изучали внутреннее устройство подобных контакторов, а заодно собирали рабочие контакторы из нескольких нерабочих. В этом контакторе отсутствуют контактные группы и некоторые пластиковые элементы. Без них проще показывать внутреннее устройство контактора. Запчасти лежат в этом пакетике, и для экспериментов они не нужны. Разбираем. Это якорь, это сердечник. Сердечник – это стационарная часть, якорь – это подвижная часть контактора. При неплотном прилегании якоря к сердечнику и возникает шум-гул от контактора. Чаще всего это происходит из-за загрязнения, иногда из-за механического износа частей контактора, влияющих на плотность прилегания якоря к сердечнику. Неплотное прилегание может быть также и из-за банального брака, или уже из-за некого износа механических частей, из-за чего, например, в данном случае пластиковых частей контактора, из-за чего и происходит неплотное прилегание якоря к сердечнику. Проведем простой эксперимент. Сначала я обратно соберу контактор и подам питание, чтобы вы услышали, как работает контактор в нормальном состоянии. Питание подал, шума практически не слышно, еле-еле. Теперь сымитируем грязь на якоре и сердечнике, просто положим маленький кусочек бумажки. Вот такой. Обратно собираю контактор. Подаем питание. Гул отчетливо слышен. Замечу, что это всего лишь из-за очень тонкой маленькой бумажки. Таким же образом действует и грязь, которая каким-то образом попадает. Это может быть пыль, там, например, вода попала, какая-нибудь коррозия происходит. То есть какая-то причина связанная с неравномерным покрытием торцов сердечника и якоря. Устранять подобную проблему шума контактора необходимо банальной чисткой прилегающих частей сердечника и якоря. В зависимости от типа загрязнения решение может быть разным, от растворения грязи каким-то растворителем до механической шлифовки. Кстати, отмечу небольшой интересный момент. По итогам прошлого видео с вот этими контакторами, когда я их разбирал, менял группу контактов, отозвался представитель технической поддержки компании ИЕК и указал на то, что контакторы КМИ производства ИЕК не ремонтопригодные, сославшись на паспорт контактора. На экране вы видите фото нового паспорта, однако замечу, что у нас контакторы старые и в паспорте нет пунктов, запрещающих разборку. Вторая возможная причина так называемого гудения контакторов – это повреждение короткозамкнутого витка. В разных контакторах этот короткозамкнутый виток реализован по-разному. В этом контакторе ИЕК короткозамкнутые витки видны сразу и интегрированы в сердечник. Достану сердечник и покажу поближе. Вот эти короткозамкнутые витки. Вот он и второй вот. Магнитопровод сердечника разделен на две части, и вокруг одной части размещен короткозамкнутый виток. Также и с другой стороны. В некоторых устаревших контакторах, хотя и производимых до сих пор, необходимость установки короткозамкнутого витка очень актуальна. Производят такие контакторы из-за простоты конструкции, дешевизны и ремонтопригодности, хотя и добавляют проблем обслуживающему персоналу. На экране вы видите фото подобного контактора. Для некоторых подобных контакторов делают выносной проводник-короткозамкнутый виток определенной длины и сечения, чтобы контактор работал более-менее сбалансированно и короткозамкнутый виток не перегревался. Проведем наглядный эксперимент. Доломаем вот этот вот контактор, я перекрушу короткозамкнутый виток. Короткозамкнутый виток я повредил, теперь посмотрим, как это будет работать. Собираю контактор. Подал питание. Можно услышать, как он стал гудеть. Теперь самый важный вопрос. А почему же все-таки контактор гудит при отсутствии или повреждении короткозамкнутого витка? Ситуация простая. Как я говорил в начале видео, сейчас мы рассматриваем контакторы с катушками, рассчитанными на переменный ток.
Так как ток переменный синусоидальный, 100 раз в секунду эта синусоида проходит через 0, когда ток равен нулю. Соответственно, тяговое усилие электромагнита примерно также равно нулю в этот момент. Усилия не хватает удерживать якорь около сердечника, и он начинает двигаться вверх. А когда ток нарастает, якорь начинает обратно двигаться вниз. Из-за этого возникает вибрация и так называемое гудение. Для уменьшения вибрации якоря один или два полюса сердечника расщепляют и устанавливают короткозамкнутые витки, как я ранее это показал на этом контакторе. Магнитный поток Фи, создаваемый током катушки электромагнита, наводит в короткозамкнутом витке ток, сдвинутый по фазе на некоторый угол по отношению к току катушки электромагнита. Ток в короткозамкнутом витке создает свой магнитный поток Фи-К. Поэтому результирующие потоки Фи1 и Фи2 будут сдвинуты по фазе друг относительно друга, и создаваемые ими тяговые усилия F1 и F2 также сдвинуты по фазе, а суммарное тяговое усилие не будет уменьшаться до нуля, постоянно удерживая якорь с сердечником вместе. Соответственно, наличие этих короткозамкнутых витков позволяет удерживать якорь около сердечника и избежать вибраций и лишнего шума. Все, спасибо за просмотр, надеюсь, что видео было полезным. Смотрите другие видео, подписывайтесь на канал, обязательно пишите в комментариях, если какие-то моменты непонятны. Не забывайте нажать колокольчик, чтобы быть в курсе о выходе новых видео. До свидания.